Здравствуйте. Здравствуйте. Что вы делаете? Поели только. Как сахар? Нет, не сахар. Я Привет, Мах. Что, телевизорная работа? Олег Олега, внимание! Олег поехал. Видно, я буду батьки где-то

М -м -м, вкусный, с фасолью, да? Савел, и без картошки. Больше без картошки, вообще. А вкусный. Без кабачка без картошки. Без кабачка. Фасолька и все. Тю, а вообще все не чувствуется. и свекла, и капуста, и все. Вообще не чувствуется, что без... Кажется, как с картошкой. Самвел, а ну вот эта мотожинка из Львова. А ну покажи, это жесть. Покажи, как он вообще выглядит. Это жесть. А не так, как она выставила. Что она? Она кизяк выставила. Кизяк. Нет, я ну не получилось. На что она показывает? На что выставлять? Осё. Осё, який пирог. У тебя есть инстаграм? Да, я бачила. Покажи, я сейчас покажу. инстаграм, в не все бачите. Ой, это жесть. На ну, что ты его выставила? Ты выставил, спе, спе, сгорел. Уся... Ну, О, у смотрите, вози... слухайте. Ну, что Сделала я Тати. по твоему рецепту. Там, где идет кефир, мясо, цибуля, помидоры, болгарский перец, ага. мука. руки что ты сделаешь. Ты скажи, ты нормальный человек или нет? Вообще да. Ну ладно я, ладно Ладно, ты ненормально. Вот, да, например, человек, пенсионер, посмотрит тебя, и который имеет пенсию 3500, например, самую минимальную, и сделает вот это месило. Ну, человек не сможет. Дебилка. Это, лично я это есть не могу. Мне надо отда выкинуть это собаки. Молись Бога. А что ж ты есть их? Что ты живешь а. в Днепре, а не во Львове, потому что я бы этот пирог mm -hmm. тебе, падла, одела бы на башку, я тебе серьёзно говорю, я в таком бешенстве, если бы я могла тебя сейчас увидеть, я бы тебя просто разорвала, ты нормальный человек? Под пизду ты, ты, ли ты получила свою. <связь> Самвел, привет, ты я уже про тебя всего послухов, и знаю, мы <связь> подписчики. Говорят, что на меня похож парень. Я, а я сегодня, кстати, сидел а, в ТикТоке, сосуды а, удаляют. Я, кстати, говорю, не дай бог вот так вот что-то, а, знаешь, вот пойдешь к врачу, да, пос, вот так вот увидят люди, я показываю Ярика, это я про Олесю, понимаешь, увидят, пойдут, пойдут, сделают что-то с лицом, не дай бог что-то с лицом. Вы мне будете претензии предъявлять? Дебилки вы тупорылые. Да, если, если у вас руки сраки вы готовить не умеете, да, ну, ты... то вам, блядь, хоть крабов, дай вы, спаскудите на голову. Пошла ты нахуй. Вот что тебе отвечу. А сейчас я хочу показать. А, это сторис. А. Что это? А, у нее был... Я хочу, знаешь, что я сторис видел, Олеся. Я обсмеялся об вчера. Есть такая девочка, короче. Кто помнит Виталию Лайф? Была девочка, что-то она писала мне когда-то. То ли в Фейсбуке, то ли где-то в комментариях, что-то то ли я не заметил, то она какой-то нее муж в ЗСУ. И вот, э, то ли я не заметил, она стала там на меня гнать, что типа я там такой всякой, что никакие сборы не делаю. Но потом она все нормально перестала это снимать. И вчера в сторисе Валесе я уже позже увидел э, ссылку на это, на это видео. Это обосраться. Пишу Виктория. Виктория Лайф. Лайф. Виктория Лайф. А, Виталина, Виталина ее зовут. Виталина. Сама, ты поешь, а Да, Надя, я разберусь. Бо Виталия. Виталия Лайф. Вот она. Это ужас. Я ржал, блядь. Подпишись на нее. Ребята, Ребята, подпишитесь. Посмотрите, это ор выше Просто... Она эту моль разносит в пух и прах. Это просто. Женская аферистка года. Ну, короче, устроила травлю. Гляньте, сколько у нее 5 годин назад. Вот это вот я смотрел видео. Боже, это усаться. Всем привет, дорогие друзья, дорогие зрители. Она просто ну что, обал... Боже, мы, как всегда, сейчас обсудим Анжелу. Есть что обсудить. Боже, какие крики, какие вопли там на болотах. Очень смешная вообще. Она так я написала и браво, блядь. Там комментарий он мне написал, браво. Просто усыкался. Зайдите, посмотрите, ребята. Чем эту лапецию дурную смотреть, блядь. Никчемную, блядь, на последнем издыхании. Лучше, Лучше эту слухаю, девочку. Сама по, по это самое. Пойдите посмотрите. Вот, Виталия лайф. Я вот видео, ссылку оставлю под этим видео. Хай это моли зрители убегут, блядь, немножко. То да то и так тебе дохуя сучку прорекламировал. лучше Виталию посмотрите. М -м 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 -м. вкусно. Без картошки вкусный, да? Угу. <таспетит> <пес -петит> <пес -петит> Нам тоже понравился огурцы. А сегодня, думаю, сварим кушать. <къем> Ой, обалденно. Он так смеялся. А там про нее снимает. Ну там Степа троллинг. Ну ты на правду и говорит как раз. У меня муж ДСУ. Прям Виталик его зовут. Mm -hmm. А вы стоит так. что? Надзиратели. Ну, пиши туда, Василина. напиши, ходи. точно Сколько стоит суп при этом? скидка, сиди скидка. Сиди скидка. Ну, сколько? Что, кажи цену? Покажи цену. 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 М -м. Италия, М -м. молодец. М -м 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 -м. Ну, так капец. О, наш лук мокрый. Это раз ну да. А -а -а. То есть теми батлами до двух, до двух, до пол третьего. А, Чего? Сегодня... Глаз, глаз, вот цей, вот цей. Да, тика, Як Чего? Глаз, глаз, вот цей, вот цей. вроде бы, знаешь, мешает, аж хочется то и не бачит. Ну же а. не бачит, а? Ну, конечно. А не ударилась, не да? Да, нет, она, нет. Не трожь, да, не, не трожь трож глаза руками. Не, вообще закрываю. не лазь. Я не трогаю, я закрываю. А питак так не можешь закрыть без а рук? А это свет. Может, може вы, ну, витерли, может, так витерли якось. Может, быть, Василина. Может, а то носовичком вы вышли. Главное, чего? Якось и только, что не было, Это сейчас только? Да. Сейчас только, Васильевна. Ну, бывает и другое. Нет, да. вот а сейчас вот. Сейчас вот, да. Ну, не казалось бы. А так у других дней тоже бывает. Ну, если в Киеве скажет врачу, что у чего вас так бывает. Не, ну, как это так, приготовить пирог? А мне вчера листаю тикток, смотрю. Я думаю, она сейчас скажет, что это так вкусно, блядь. Я ей там написал, а я написала, что написала, ты дебилка. Я побачила, я <как> а я не смог написать, потому что она на меня не подписана, я на нее. Но я... я написала, я написала, туда не знаю, куда он. у меня еще, там восклицательный... В, в Ютубе, вышло, я и туда написала. А, в Ютубе вышло? вышло да. Это кто-то уже выставил? Я что мне говорить, сколько у меня видео воруют? Сколько каналов воруют мои видео? Шорцы, хуйорцы, блядь. Ні, ну TikTok. не вийшло. Оце що, треба писати, ну в мене не вийшовся київський тур. У мене зараз час підйобують тим київським. а мені що? Так, да, я не отрицаю, да. в мене не вийшло. Ну і що? Не вийшло все, другий раз вийшло. Ну що ти багато ж такого, що? Ну не виходить. Якщо в неї руки і сраки, там mm. все показано, люди готові що? Все Люди готовили в... этот пирог и говорили, ой, сели за полчаса. Кто-то два-три да раза готовит. Пришли. Сколько людей написало? Ни один человек не написал, что это плохо. Так, на вид, подивися, у меня на вид, какой гарный пирог, а в ней что там? Я не знаю. Подгорело, сгорело. Кажется, собакам. А что Собака. там? А, ну, сами подумайте. Учеряво живое, что такое. И во Львове такая патриотка Собаки. на русском языке. Собаки. Это ж, блядь, у тебя переселенцы, прости господи, тупые, тупые, блядь, есть вот такие Подумай. дуры. 700 грамм куриного филе. Подумайте, ребята, 700 грамм куриного филе. Два помидора, два перца, 100 грамм сыра. Ну, мама, помолчи, Сыр. я, я рассказываю, что ты его Сыр. делала. Сыр 100 грамм. Твердый. Три яйца, 200 грамм кефира, 4 ложки муки. И лук. Сода и зеленый лук. Что там плохого? Что оно может быть невкусно? Вот что там может быть невкусно? Филе. Сочне, виходить, я не Ні, я не хочу, Та кудат, я так удати ну. так много. Ну, такі безтолкове. От люди тупорили. Зачем? Ну, ну не вийшло, не бов по... ні. Треба так треба жовчу бризнуть, отак на всіх. Ну, не вийшло, значить, ну ти у тобі яка свина, ти якось так, ну, так зробила. Усі люди робили всім хорошо, а тобі. Так даже он, у ней навіть у неї на вид він розпадається, У мене він хоч кидайся ним. А что вы не ели? Ели, ели отдавала Василию. Ты тоже херово? на? Нет, не, не, не. Там, мы, же не зимой Люди хвалили, не знаю, За эти вас. идиотки. Я тоже раньше работала. Зая пенсионерка, если поесть, ну хай ест, если. что если... Вам едика? красную икру, дай, вы спасхуды, Походим, и крутую есть поскудите, может, дарта данысты я причем. Меньше, чем половина осталось. Добрый и быстро так, что ты за, за, за для меня сильный хайп На меня пекло сейчас бац. Я еще хочу один пирог сделать, я его на том канале готовил, там с жареными грибами, это давала mm -hmm. та женщина, которая, <свес> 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 которая давала насыпной пирог. Еще в однокласснике когда-то давно-давно писала. Вот то, что мы в магазине, да? встретили, что она сказала, это я, говорит. Да, я она шепляну. говорит, я вам давала еще один пирог, вы готовили, а я потом отыскал, действительно. Так. С грибами, Там что? с грибами, с оливками, да-да-да. в да, да. магазине? А то, женщина, ну девочка, она такая молодая, молодая женщина. В Киеве, как были, застряли в магазине. Она смотрит вот так. А дядя говорит, она самбелове давала сколько год назад? Давно? Да лет 8-9. Да. Давала насыпной пирог. Говорит, а я вам одноклассника давала насыпной пирог. Это я. Я не помню сколько лет назад ну. это было. Вот мы в Киеве были, В Новосе. Там, да. где Коля на Варшавском, там в Новосе. Там да. салаты, там все, там она продавала. Ну, Она сказала еще, я вам дала насипной насыпной, насыпной пироги. Я что -то только продавала. что про это сказал, да -да -да. что она еще дала. Да. А сегодня какое число? Подожди, 23 -е. 21 е, 21 -е. Я возьму, я возьму. А где вы собрались? На сорочку. Ага. На сорочку. Возьму я, Василия. На 6 я сегодня субботу возьму? Понятно, что вы делали еще? Ничего, я постирала, борщ готовила, прибирала. Вот такая. Никуда не... Я с утра. Я Дождь так, я так намокла. Я с утра пришла, с той прям Масика скупила. Зина и... приходила? До нас? Угу. Приходила. Я понял. Мам, что ты как засватана? Что ты, ты, мама, как засватана? Ну а что мне делать, самому? Что почую, что не почую. Сидю, готова, слушаю. Надо ей купить наушники. Что мне делать? Ну, я, слухай. я ее одеваю, вот я ее меняю. Вот там вот удила, на следующий раз я опять ей поменяла. Вон, а она оно до говорит, недели того, держится. Трош... Ну, а вон она не чует. Я говорю, ну поменяем, давай поменяем. <кх> Может, вы неправильно вставляете? Да, ну, здравствуйте. Кого? Ну, наушник той. Ничего, не <кх> не покажи, не ну, покажи, как ты вставляешь. Ну, же, я, память, ну я бачу, как вы вставляете. Один раз. Ты, ты я один бачу, раз человека выставляю это. Я как выставляю это. на какое ухо? На левое. Вот и на работу. Ну, ну. Вот одевается я вот так. Дивись, не болтай. Будешь, вот одевается и вот эта дырочка вот, вот я туда. И все. Все. А Надя долго и снимается вот, вот, снимается очень просто. Быстро Что это вы делаете? Снимала? И начинает пищать. Вот смотри, одеваешь на ухо. Да. Потом есть вот здесь, видишь, вот черное где грязное у нее. Это в ухо должно, а это хвостик. Вы можете вот этим хвостиком, блять, брать, вот туда всовывать, понимаешь? Так я хвостиком и всовываю туда. Вот, вот этим? А ну, Надя, ставь. ставь. Ой, давай, так давай, так ставь. Вот, вот, давай, так. ставь, я а должен я бачиться. Давай, ну, одевай. Ну, ти скидзи, бачиш, загрязне. Ну, покажи тут. Ото грязне, так. должно вийти в ухо. Правильно, він быстро сразу, Надя. А ти довгенько впхаєш, а тут ніде лівий. Бо ви ж би вчитися, щоб ви самі вставляли, давайте? Да, кажи. Адивай. Давайте. Підеш і підеш щить. От, наче. Все, готово, все. Ось. Ну все, і хватає. Ну і все. Ну і хватає. Ти, ти там, ой, в мене пищить. О, оно от так. Бачите, мало. Підвернути от надо. Не, ну все одно. А то где я где -то, вот, снялось, а, а А что вот, ты вот, сама не одеваешь? Не лучше чуешь? Лучше чуете, да. да. Ты еще не кажешь, мама, трошки, да, да, да трошки, да, трошки лучше, да. да. Та вроде так же. Ты понимаешь, сама, блядь, заблуждение водишь. Без ты кажи, как есть. Да трошки. Так трошки, чи, ч... нормально слышишь? Ну, так чую. Ну, так и казать надо, что чую или плохо чую. Ну, а трошки. Вы, подождите, Василий, Подожди, стой. А что вы мне не скажете? Молчи. 33. 33. 33. Да, 12. 12. 12. 12. Все, ты слышишь, понимаешь? Вот, я ору сейчас вот так с тобой, а это я разговариваю вот так, и ты слышишь. Понимаешь? Васильевна, а мне что вы говорите? Не чую. Кажу, давайте ему будем отлухать. Не надо, я все равно не чую, я все равно не, mm -hmm. не чую. Хитра лисичка. Я все рано не чую. Наша родівачка. <клес> Іра не дзвонила, ні? Учора. А да. мені дзвонили, я спав ще не пам'ятаю. Учора, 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 да, Іра дзвонила, Василіна. Учора, учора. Мені одразу стала чути. Сразу стало чути. Чи заходиш, чи не питаєш? Да, питаєшся. Залітаю. Поїсти. Коли кажу, є время, він заходить. Нема время, зайнято. <клес> Його не тривожим. А Едік не дзвонить? ні і Іри не дзвонив. Бо ми віри питали, Іра дзвонив, кажу, і до дзвонив, каже, ні. Ну, я теж вислала, сіна вийшла, я дійка, цю фотку сфоткала, а тоді о, там побачили в Ютубі, там, де він. То, я ж їй показала, вона каже, вийшла, я діку, я вислала, то він навіть, навіть не дивився. Ну, mm. не мав хотів. Що не просмотрев, так? Да? Не подивився теж. Я, ну, я в туалет хочу, не напейду додому. Вася, не можу в туалет ходити? Не, не можу так ходити в туалет. А, я, я вже не дома. Що, що, що я, а я а то так для господи за це. Я вже не дома, я так не можу. Не балакав. А що я повинен з ним балакати? Ну може, може менше раз колоть. Мам, Ва такого не бува менше ну, раз. І вона мені сьогодні каже, саме, якщо менше колодь, то можете менше їсти. Ні, не треба нічого чокав, каліть, як сказав врач. Придержуйтесь. <кхух> Питання. Багато їй даю, але сьогодні вона каже, Надя, сип мені, бо що, мені борщу трошки більше, я їй трошки більше насипала борщу. І, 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 і два голубці, так невеличкі положила. Давай приходят. давай, давай. хорошо, обязательно. Обязательно Хорошо, давай. Пока, пока. Закрывайте, что вы стоите.